Всем привет, всем доброго времени. Имеется у меня вот такая вот соковыжималка, дробилка для овощей, фруктов и как их там еще правильно называют. Panasonic. Вот. У нее чашка здесь имеется. Все с замками, все как положено. Здесь только вот этот вот шток. Вот видите, он обломан. Просто обломан. Я хочу так сказать, что она идет чисто как на запчасти. Движок здесь целый, кнопки целые, просто вот этот вот шток. Его либо поменять, либо переклеить. Ну, быть может, у вас такая же стоит, но поломанная. Вот. Я вам сейчас покажу, что она рабочая, она исправная. Просто нужно сделать шток, и нету никакой комплектации. То есть никаких насадок во внутрянку нету. Ну, то есть, можете видеть, она полностью исправна, полностью работает, полностью все кружит, вертит. Вот. Это, скорее всего, во время транспортировки ее обломали, эту штуку, и все. Вот ее данные. Рыба, корова, причем-то здесь еще. Panasonic. Китайца? Китая? Или Япония? Кухонный комбайн. Вот, все данные его. Сейчас попробуем камеру сфокусировать. Нет, не хочет так фокусироваться. Так, ну вот, все о нем, как бы, что могу вам предложить. Если что, спрашивайте, интересуйтесь. В описании видео будет его цена. Вот. Ну, я его с радостью вам продам. Могу, если что, отправить по стране. Но помните, что он, скорее всего, идет как запчасти для вашего поломанного. На нем на крышке имеется вот такой вот скол. Вот видите, кусочка нету. И вот здесь вот, ну, что-то непонятное. Снаружи трещины нету. Оттуда, ну, такое ощущение, как будто просто чем-то вот так вот поцарапали или как порезали. Вот что тут еще имеется? Вот где провод. Нет, все-таки это... Нет, трещинка. Вот. Ну, в общем, вот такой вот Panasonic. Ценник смотрите в описании. Если что, интересуйтесь. Всем добра, всем пока.